Давай, Кеша, не тупись, давай, ты грудь. Главное лапу. Макс, ты еще пойдешь куда? Нет. Не пойдешь к Ромке? Ну так тогда дверь надо закрыть, наверное. А? Я пойду вокруг, просто сюда ты не слышал, Знаешь, что это такое? лазерка. Ну, камера, ручка. Ну, дальше. Не давай, давай. Где камера? Или камера вот здесь. Нифига. Надо разобраться. Но все равно как ручка работает. Нифига. Упал. Присоедини. Вот флешку заряжаешь, там аккумулятор включаешь. Снимаешь. Звук пишет. Видео. Ничего себе. Хорошо? Пошел. Да. Что вы там про меня сказали? Кого послать президента или Львова куда? Ничего, вечера такая дорогая. Не, ты при чё? Евро. Это не, да, Да 5 что ты вот, блядь, ёб, молчи ты, блядь. Это у нас Так а что, если твоя